Всем привет, ребята, с вами Мистер Геймер, и сегодня у нас с вами такая вот распаковочка нового игрового компьютера от Lenovo. Он настолько громоздкий, что я аж побоялся его на свой старый компьютер уложить, потому что думал, что он его как букашку раздает просто. Так, сейчас мы из коробки его и достанем. Вот так он выглядит вне коробки. Да вы только посмотрите на него. Ну вот и настал тот самый момент истины. Не, честно, я ожидал, что он будет намного меньше. Вот, ребята, сейчас обновляется новый компьютер, и да, мне пока что, в принципе, нравится. И спасибо всем огромное за просмотр этой распаковки, и все, всем пока-пока.